Итак, ребята, Тигуан, 20-й год. Что беспокоит? Скрежет заслонки отопителя. В общем, вся ерунда по поводу помазать, подмазать не работает. Уже дважды мазали эту заслонку с разбором наполовину. Не работает. Будем менять. Итак, разобрали салон, сняли торпеду, добрались до механизма, который нас беспокоит. Значит, он находится вот здесь. Вот этот большой механизм. Вот он, частично. И вот он издает эти звуки. Мазать его бесполезно. Видно, да, что помазано уже несколько раз там разными смазками. Толку никакого. Как скрипел, так скрипит.